А вот отчет, Макс. Спасибо тебе, респектос. Стол огонь. Все собрано великолепно. То есть плоскость идеальная. 90 градусов везде есть. Оснастка тоже. Вот струбцинки, бачата, уголочки. Все красиво. Сейчас варю уже мангальную зону. Тут он кухню сварил уже. Сейчас это она так стоит просто. Сейчас дверки буду приваривать к ней. Вон они, пачка дверек лежит. Вот она. Буду ставить на навес. Все, огонь, Макс. Респектос тебе огромный. За кратчайший срок сделал идеальный столик.